Всем привет! Меня зовут Мариана, и я снова с вами. Сегодня хочу вам рассказать немножко информации на такую тему, как не набрать лишний вес во время беременности. Сразу скажу, что вся эта информация будет лично своего опыта, и я не врач, поэтому вам настоятельно рекомендовать ничего не буду. Так. Сейчас я нахожусь на шестом месяце беременности, и поэтому данная тема для меня очень актуальна. Что могу сказать, девчонки? То, что очень важно питаться правильно, потому что питание – это, пожалуй, самое главное. Очень-очень важно выбирать те продукты, которые мы едим, а также количество. Важно не забывать, что период беременности закончится, и после этого нам придется снова возвращаться в предыдущую форму. Вот. Также важно помнить, что малыш маленький, и не надо кушать за двоих, для двоих. Надо понимать, что малышу хватит дополнительно 2 чайных ложечки и не более. Вот. С моего опыта скажу, что я кушаю где-то 4, примерно 3-4 раза в день. Конечно, стараюсь кушать больше фруктов сейчас на улице лето, поэтому не стоит отказывать в этом удовольствии.